Будем за котятички песни петь, читать стихи, чтоб узнали все на свете, что низ богахаясы. Господь сказал, да будет свет, и наступило утро. В душе моей неверия нет, все Бог устроил мудро. Он застал солнце и луну, живое все на свете. Что видна природа, я взгляну. Следи, процесс заметил. А пескарь мне скажет и дельфин, и соловей, и берку, что есть природа в остальных, он тех нас видит сверху. Какая радость на лугу цветам любоваться, я счастлив ныне, что могу расти и удивляться. Чудно Бог нас отворил, нам веночки подарил. Можем и без батарейки быстро бегать по реке. Чтобы не споткнулась я, подарил мне Бог глаза. Посадил их высоко, чтобы видеть далеко. Чуть-чуть ниже моих глаз, по седолочке как раз, как луну свети, свети, носик Бог мой поместил. То-то нюкать и взяти, то-то боги и я идти, долго поезжу гулять, чистить воду катить. Ротик дал Бог для того, что мы славили Го, что мы рассказывали стишки, кушать вкусные плоды. Чтобы мы играть могли, подарил Бог две руки. Их теперь, мой друг, сложи, слава Богу вознеси. Все живое с каждым годом вырастает для чего-то. Подрастает лес дубовый, подрастает сад фруктовый. Нужен дуб на всяком деле, сад самовери. Сад скосали лес зимой, стужину мою. Еще мой. К солнцу потянулись елки, подрастают львы и волки, что причать им надо быть, у зверей такое обычай. Квот восчет земле соплыться, орел сопверх стремится, вы бы соплавали в глубже, соловей сопять повуцы. Подрастают быстро наши дети, для чего надо было ответить, я вам скажу, для чего расту, чтобы славу умножать Христу. Возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господи, Псалом 121:1. Слава Богу. Маленькая бабочка.
души, до следующей. Хочу я славить Господа всей души. Я больше не дитя. Я рад, послан, весь любит Бог меня. Я рад, так рад, весь любит Бог меня. Слава Богу!